Сейчас будет распаковка моих лекарств в аптеке. Я болею уже 10 дней. Лекарства обошлись мне в 30 евро 91 центов. Это и с рецептом. Вот такой ингалятор. Это все от бронхита. Это вот такой хайс-таблетен, чтобы сухость перебить. Это амоксилин, антибиотик прописали мне. И такой, по-нашему, это физраствор. Это для ингалятора, такие штучки. Я купила себе ингалятор. И вот это такой физраствор для электрического ингалятора. У меня сейчас бронхит, очень такой, я не знаю, как назвать, острый или как. И вот, я уже иду второй раз к врачу. Первый раз она мне прописала таблетки, сиропы, ничего не помогло. И вот сегодня напросилась на второй термин. Сказала, что мне дышать тяжело. Вот сейчас я разговариваю, у меня отдышка, мне тяжело. И я ночью не сплю. Я ночью сидя сплю, потому что когда я ложусь, у меня начинается этот кашель. Вот такие таблетки я купила. Посмотрим, помогут или нет. Вот такой ужин нам приготовил мой муж. Вкусно. А здесь что? А здесь картошка. Вкусно. Сегодняшний ужин приготовил мой муж, пока я спала. Это мясо, это хлеб, который он приготовил. Мясо. Это у него арабский. И плов.